Саров. Скоро будет на днях 62 года. Образование высшее, среднеспециальное. Профессия, с кем работала, всю жизнь проработала медсестрой в детском отделении. Была проблема. Меня несколько лет назад обнаружили с негнойную палочку. И она сначала меня не беспокоила, а потом начали мучить слизь, выделяться, и кашель очень сильный, прямо ночами. Не могла спать на спине. И очень кашель даст здорово. Я вставала и прям кашляла, пока не попила, и все потом не проходило. Я что пила? Это Даруна. Потому что несколько лет у меня эта проблема была. А я знала, что я работала в детском отделении, у нас мальчик лежал, и вот 13 лет, и с негнойной палочкой его мучила всю жизнь. Да? Мама ездила по центрам, в Москву, в Нижний, к целителям. Что только она не делала. Ничего не могла сделать. И мальчик умер. Вот. Поэтому я просто сейчас еще так, Даруну я пила полностью упаковку, целую, полностью, как выпила, так и выпила все. Вот. И у меня, я только не очень давно обнаружила, что у меня с негнойной палочкой ушла. Поэтому я не могла просто не выйти